Thank you, Thank you very much for your time. And uh, apologies again for being late. Um, I've only arrived in Ukraine uh, one month ago to head the United Nations. Um, we uh, have, uh, of course, uh, major functions in the area of the humanitarian support. Мы оказываем, конечно, одно из основных наших направлений — гуманитарная поддержка. Раннее восстановление, возвращение к процессу развития. я действительно считаю, что мы должны больше делать в этой части страны. Дело в том, что сегодня правительство не имеет денег. У нас две. Основные проблемы ⁇ это мы не можем компенсировать гражданам за то имущество и за то жилье, которое разрушено во время военных действий, потому что даже не принято правительством еще постановление и не установлены размеры этой компенсации. И где жить людям во время зимы, я лично не знаю. Ждать помощи Киева. Мы долго ждем, но надежды утратили. И вторая проблема в том, что мы на восстановление социальной сферы, инфраструктуры, которые разрушены, не получили ни одной гривни, ни одной копейки. Work, Соответственно, эта сумма увеличится каждым днем. Мы действительно оказались очень в трудном положении, потому что деньги в бюджет на войну не были заложены. Куда принимался бюджет, никто не знал, что будет война. Гражданское население не должно страждать. Мы здесь представляем не военную, а гражданскую администрацию. Люди, которые Незаконно захватили территорию Украины, оккупировали. Ведут себя похуже каких-то людей, которые принимали участие на стороне Гитлера. We start with the humanitarian aspect, with what we can do on the humanitarian front. If the security situation allows, we can also talk about early recovery, bringing in funds that might help get this class like we saw. Если будет как-то разрешиться ситуация с безопасностью, мы будем рассматривать инвестиции, поддержку восстановительных работ, как, например, стекольный завод мы сегодня посетили восстановление таких предприятий, но если будет безопасность.

Но это, конечно, не то, что поможет сегодня, завтра или там в январе. Это уже та работа, которая среднесрочная, в конце следующего года, через 2016 году будет проводиться. Но сейчас мы ориентируемся на непосредственную гуманитарную помощь, чтобы помочь людям прямо сейчас. В то же время моя задача состоит в том, чтобы обеспечить, что Украина также займет свое место. і в лінії війни в починали. Війну не Серія Одеянова ціна. Росія на нашій сім'ї. Поэтому ми считаем, что Население, которое живет на подконтрольной украинской правительстве территории, сегодня страждает от военных действий. И военные действия ведутся против нас. Нарушение двух Минских соглашений. Поэтому мы находимся в очень финансовой скруте и соответственно. Все эти проблемы, которые сегодня еще раз говорю, не были заложены в государственном бюджете, все это сделали политики, которые сегодня уже в Украине нет. Поэтому, если у вас есть возможность помочь, мы не говорим государственным органам. Мы говорим мы, о том, чтобы вы помогли э, гражданскому населению, населению переселенцам. Если, если можно попросить другие страны взять детей на обучение. Дети на не могут учиться. Детей, мы не можем разрешить, потому, потому что нет, есть это. риск, что. У нас же были неоднократные случаи, что в школу попадали. Мины, артиллерийские снаряды. Если вы сможете нам в этом вопросе помочь, мы будем вам очень благодарны. Я и моя команда мы сделаем все возможное, чтобы как можно быстрее расширить объем монетарной помощи.